Всем привет! С вами Алла. Итак, с какой женщиной у вас скоро будет любовь? Кто у меня впервые на канале, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. И мы смотрим сигнификатор. И это тройка пентаклей. В принципе, вы эту женщину уже знаете. У многих отыграется, что с этой женщиной у вас пока что либо нет отношений в принципе, либо это какие-то товарищеские, такие приятельские отношения, либо это рабочие отношения. Еще, ребят, сюда подойдет соседка, какие-то соседские отношения. Может быть, это соседка, например, по квартире, соседка из вашего парадного, либо соседка, не знаю, соседнего офиса, например. Это тоже сюда подойдет. Расклад общий, поэтому я вам рассказываю все варианты интерпретации, а вы уже ищете свой. Да, здесь исключительно пока что либо приятельские, либо такие вот рабочие отношения. Женщина, ух ты, какие пошли голыши. Женщина, в принципе, можно сказать так, давно на вас положила глаз. Но с учетом, что между вами вот какие-то такие, знаете, рабочие социальные отношения, как-то не рискует она проявляться по отношению к вам. Все-таки тройка мечей — это про то, что как бы человек побаивается проявляться в ваш адрес. Давайте спрошу, а что конкретно ты боишься? А она не понимает, как вы отреагируете. Верховная жрица — это знаете про что? А вдруг он подумает, что я какая-то несерьезная? А вдруг он во мне разочаруется? А вдруг он подумает, что я какая-то поверхностная или гулящая? Вот как бы женщина здесь сама себя запугивает, что а вдруг вы плохо о ней подумаете. Женщина может считать вас очень ярким, очень привлекательным мужчиной. Аркан Маг — это про то, что вот вы для нее прям, знаете, такой магически привлекательный. Это когда тянет вот прям как магнитом. Смотрите, вот я говорю, и выпадают вот такие сильные карты. Аркан Сила, Аркан Маг. Но здесь как будто оно только зарождается. Смотрите, расклад общий, поэтому у кого-то вы тут можете знать друг друга и год, и больше. Но вот как будто раньше, может быть, вы друг друга не замечали или работали в разных отделах. А сейчас либо вы, не знаю, там руководство вас перевело, например, в один офис, либо в один отдел. Либо вы стали чаще видеться по работе. В общем, как-то между вами сейчас чаще появилась возможность видеться. И, скажем так, женщина вас рассмотрела, вот этого вот яркого мужчину. А что было раньше? Ну, как-то вы не замечали друг друга.
Девятка жезлов — это когда люди друг другу неинтересны. Да, здесь исключительно была работа. Исключительно были просто какие-то обычные человеческие отношения. Привет, привет, как дела? Если вы коллеги, то тут какие-то вопросы по работе были. А что изменилось? Ребят, кто-то из вас стал готов к отношениям. Расклад общий, поэтому у кого-то отыграется, что мужчина здесь стал более открыт. У кого-то отыграется, что женщина здесь освободилась от своих предыдущих отношений, поэтому стала открыта для вас. Угу. Здесь, знаете, вот как будто, если ваш вариант, что женщина была раньше занята, то она как бы никого не замечала, в принципе, из мужчин. Так как тот человек, с которым она была, вот она была зациклена только на нем. Но все-таки здесь про то, что она рассталась с этим человеком, и как бы, знаете, вот эта зашоренность, которая у нее была на глазах, она ушла, и она стала обращать внимание на мужчин вокруг себя. И вот тут, как говорится, произошел тот случай, знаете, мне очень часто рассказывают мужчины-клиенты о том, что, говорит, вот я работал в коллективе с ней лет 10, и вообще никогда ее не воспринимал как женщину. А потом что-то происходит, и как будто что-то вот переключается внутри человека, и он говорит, опа, я на нее наконец-то посмотрел не как на сотрудницу, не как на соседку, а вот как на женщину. Ребят, почему так происходит? Потому что тогда, когда вы друг друга не замечали, вы оба находились на разных энергетических волнах. Время идет, люди меняются, меняются энергии. И в какой-то момент ваши энергии, они стали настолько совпадать, что вы друг друга увидели под другим градусом. И вот тут и появляется вот это, о, так оказывается, он-то очень симпатичный, а куда же я раньше смотрела? Смотрите, какая прелесть, король жезлов. Вы для этой женщины очень яркий, очень импульсивный, страстный, чувственный. И при этом иерофант. Ну это ж прелесть. Это когда и есть о чем поговорить, и с человеком душевно и тепло, и при этом человек тебе ну, очень нравится визуально. И посмотрите, какая прелесть, королева жезлов. То есть она считает, что вы для нее идеальная пара. Да, здесь только-только зарождаются чувства. Неважно, сколько вы тут знакомы друг с дружкой. Плюс, знаете, что еще? Раньше она считала, что вы какой-то то ли нерешительный, то ли вы закрыты, в принципе, от женщин. Если это ваш вариант, что это вы освободились, например, развелись, ну, либо просто ушли от своей женщины, с которой вы были вместе,
Вот раньше женщина вас воспринимала, что вы были нерешительны, что вы какой-то там, ну не знаю, вообще не интересовались женщинами. Она считала вас каким-то таким пофигистом. А сейчас, ребят, все кардинально поменялось. Туз чаш – это максимальная вовлеченность. Это когда ты мне снишься, я тебя чувствую, я тебя на расстоянии чувствую со спины, что ты сейчас будешь заходить в эту комнату. Это состояние нежности, состояние скучания, ну такого, знаете, приятного скучания. Да, здесь человек о вас фантазирует очень много. И здесь, кстати, она допускает мысль о том, чтобы ей очень хотелось бы на постоянной основе иметь мужчину. У кого-то это играется как фантазии про то, что я бы хотела за тебя замуж, а у кого-то как постоянный мужчина. Расклад общий, поэтому тут не будет у всех одинаковых интерпретаций. Знаете, вы для нее как какой-то приз. Очень вы прям для нее такой желанный. Хочу тебя заполучить. Хочу, чтобы ты был моим. Ребят, тут может быть еще такое, что если вы коллеги, тут кто-то еще на вас глаз положил в офисе вашем, ну, либо там, где вы работаете, либо она знает про какую-то женщину, которой вы тоже нравитесь. Здесь есть страх соперничества. А вдруг вам эта королева мечей более интересна, чем она? Вот почему она тоже, кстати, может... Ух ты, еще и королева пентаклей тут есть. Ребят, тут может быть какая интерпретация? Либо вы работаете в женском коллективе, и это королева жезлов, о которой идет речь, она понимает, что вы пользуетесь спросом у других женщин. Либо она знает о какой-то женщине, с которой вы в отношениях. Может быть, это бывшая жена королева мечей. Ну, либо какая-то ваша бывшая женщина, которая, например, либо приходила на работу к вам, и она ее видела. Если это ваша соседка, то она знает про эту женщину, что вы с ней жили. Да, и здесь есть какой-то страх, а вдруг он туда вернется. Вот почему она так боится. Видите, аркан башня, двойка мечей. Здесь у многих отыграется, что вот эта королева мечей — это какая-то ваша бывшая. И королева жезлов, о которой идет речь, она здесь боится выглядеть дурой. Ну, типа, сейчас ему откроюсь, расскажу про свои чувства, а он возьмет и вернется к королеве мечей. Поэтому она здесь как-то так, аккуратненько по отношению к вам будет проявляться. Какие у тебя будут действия? Хихи, ха-ха, шуточки, прибауточки. Ну, как бы так, знаете, чтобы вы не поняли, что у нее конкретно, как говорится, на вас глаз положен. Да, здесь будут какие-то такие, знаете, вот флирт, игра, комплименты в ваш адрес.
ну, как бы женщинам будут очень аккуратненько показывать вам свою симпатию. Здесь очень большой страх обломаться вот на фоне этой королевы мечей. Так что, ребятки, вот такой получился сегодня общий расклад. Кому понравился расклад, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Напоминаю, что это был общий расклад. Вы можете ко мне обратиться за личным раскладом. Мои контакты на экране. Пишите мне в WhatsApp, Viber или Telegram. И я в переписке расскажу, как проходит личное гадание и что для этого нужно. Обратите внимание, я живу в Украине. Поэтому для тех, кто из России или из Белоруссии, вы у меня не сможете заказать расклад, так как из ваших стран нет возможности оплачивать в мою страну и делать переводы. Поэтому имейте это в виду. На этом все. Всем хорошего дня и всем пока.